уровне рва. Разведка докладывает, Рассказки. что за рвом залег противник в большом количестве. Значит, в принципе, двигались более-менее нормально. Сказать нечего, вы немножко ушли вот здесь сейчас вперед. И у меня весь левый фланг остался неприкрытый со стороны посадки. Вы э, слишком быстро Ну вот сейчас вот мы а, идем, вы должны быть на слугар. фланге от меня. А вы так здорово ушли вперед. Здорово, сильно здорово. Вы просто к ней с ним пошли. То есть у меня здесь, если бы кто-нибудь там с посадки вылез, я бы тут... Ну понятно, что вы вылезло, ну офигенно, Неважно. Сильно вперед ушли и увлеклись. Может увлеклись, не знаю. Дальше все нормально взаимодействует. Я с ним постоянно взаимодействую, то есть он что-то там нашел, на, нарыл, хоп, сразу к нему, и вот, дали жару. Вот, здесь молодцы, молодцы, держите, наблюдайте. Okay. что делаем дальше. Сейчас, конечно, было бы неплохо сделать штурм, сделать штурм, есть, где мы поставим рез. Реально сейчас сделаем одну атаку. <как> Навал. Нет, вот где там вы говорили, там миномет где-то есть. Вот. Сбора. вот здесь вот в углу забора стоит минометная батарея вот здесь вот есть пролом небольшой в него можно обойти а там с той стороны там здание и окна и мы хрен пройдем через Нет, мы, у меня что по, по правому вангу можно обойти их двигаться справа? придется, да, да, по полю прямо справа? да каскадеры, мы можем с вами что в ноль это вот, 01 ну, первый залег перед ним противник в большом количестве сразу взорвом и там же минометная батарея. Оров а штурмовать это надо быть. Где-то вот Их на Мало вот этом можно растянуться просто на весь ров. Эти прошли, я прошли. Да, да. туда. Центр ляжет. Да, ну, Нет, справа можно проломать. Справа. справа. Мы Мы можем вот там. А, похуй, они все равно не будут растягиваться. Ой, просто, я а я у них позиции держать, у них приказ, скорее всего. Сейчас они... Но, могут... Тут условиям вроде как мины, они вроде как нам не должны двигаться. Но... <свят> Значит, что мы сейчас делаем с вами? Э, морской пехоте. Ваша задача отслеживать этих двух, э, даже не те этот. Э, зараза. Зараза. Подойди ко мне. Значит, твоя задача номер один наблюдать тыл. Там есть два человека. Там. Да. Точно. Пропустишь их, считай, что об... я пойду отдыхать. Вот, так, дальше. Точно морская пехота помогает пока заразе. И сейчас накапливается морская пехота где ваши где? Леди. На поль, и на на Это разведка. да, он, развь, займите... Значит, лис. Э, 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 что мы можем, э, что мы можем еще разведать? Что мы можем еще увидеть? Можем слева, наверное, быть. Я не был на этом полигоне. Я думаю, мы можем слева попробовать пройтись. Значит, Раз у них в углу забора миномет, можем обойти его. сейчас миномета. будем делать э, прорыв следующим образом. Сейчас силы морской пехоты и ваши уже там да значит вы сейчас по яру потихонечку тут подходите к тому краю созреть нам к тому понятно да? вы соответствуете на своих позициях вы на своих а вот по первому свистку все вместе начинаем там, двигаться левее. Где-то вот, давайте 5, 5, 5. сюда посмотрим, ну, а ну-ка, подойдите сюда, пожалуйста. А потом... Так, что у нас здесь где? А вот это вышка, да? Вот так, А вот здесь водонапорка, здесь... Так, так, вот это высокое создание, да? Так точно. Так мы где? Мы здесь находимся? Нет, мы где-то вот, да, вот здесь. Вот здесь. В, вот, здесь. Вот, вот этот угол. Там есть ворота. Получается, один пролом здесь, один прол... ворота там с ворот можно зайти в помещение, ну там, если оно не закреплено, А вот с помещения там пуль... в прошлый раз у нас просто-напросто на пулемет. Вот это называю. помещение или нет, вот это? Ну, сейчас Зовут это непонятно. непонятно. Командир, командир, уйди немножко вправо, пожалуйста. Вправо, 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 еще, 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 два метра. Вот это ага. внимание, смотрим сюда. Реально вот с от этого, реально с того места, где мы находимся, самое удобное э, именно внезапно сделать налет. Мы сразу выходим на этот урок, да, получается. Потому что мы сейчас реально командир, у их и снайперы вообще не светили. Снайперы это... вот, как я думаю, как раз они знают, что мы сюда уберемся в думаю, Ты думаешь, что сам снайпера именно на этих фарма? Мое мнение. Ветер сейчас с левого фланга. лучше, а -а -а. чтобы он нам скинул. Я понял. Шепшар, спасибо, принято. Значит, их там сейчас порядка 10 человек. Один просто мальчики. Да. И это невыгодная позиция. И мы не будем здесь штурмовать. Сейчас ты изображаешь активную деятельность. По, по команде, значит, э -э, команда у нас будет три восьмерки. Команда 3 восьмерки. Ты начинаешь воздействовать в сторону вот этих. Блоков. Просто так на весь вот 45 раз издалека. та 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 Ты и вы тоже начинаете обходить вправо. Задача не в вал, а весь вал обойти справа. справа? Между, да. Или слева. Значит, слева? С, слева. слева, Значит, между вот этим вот высоким зданием и между вот этой водонапорной башней, вот где-то в этом промежутке, находим э, место для штурма. В место для да? э, смысл следующий морская пехота понятно поэтому яру сейчас ну, быстро потянет. значит на все Что про все будет. 10 э, минут через 10 минут три восьмерки вы вдвоем каскад вы вдвоем идете и туда понятно да а ты пока придерживаешь этих связывающих огнем. То есть задача уйти влево и на штурм. Понятно, да? Все остальные со мной здесь двигаемся. Морская пехота. На подсветление лису. Понятно, да? То есть 01. Смотри. По команде 3, восьмой комитете, я раз свист. Не, не сразу. А вот по команде 200. Сейчас ваша задача скрыть на паяру уйти. на старт. Так, э, зараза. Ты, ты где? Зараза в кустах. Он, э, да? он в зеленке он в зеленке. Убегаемся. Они сейчас в посадке сидят. Блин, забыл им сказать, что про огонь маневр. Не забыл. Ладно, мы сейчас увидим. А как вы... Ладно, у меня лес. Рез в заднем. Свен рез. Свен же рез. Что они? На. Да. Так, где морская фуко, то не видел. Может, это вон? Бегом. Да, бегом ее туда, на тот край вала.